Короче, обратился клиент по стуку из батарейного отсека Kuga V1. Вот. В общем, сделал вот такие проставочки из двухстороннего скотча. Ну и с той стороны панельки тоже. Вот. Здесь на батарейке. Но самое главное и самое страшное, самое основное, ребят, смотрите. Видите, два почти перебитых провода. Они, ну, это, естественно, провода зарядки, у кого тоже Kuga V1. И они проходят вот по этому ребру между батареей и блоком батарейным. Ну это пипец просто. Все, у кого есть Kuga, разбирайте батарейный блок и сюда подкладывайте либо какую-то проставочку, либо еще что-то. Смотрите внимательно, чтобы у вас вот эти два проводочка туда свободно заходили, а не так, как здесь.